Всем здравствуйте. Ну что, мы сегодня с вами будем читать третий день стихи Рождественского. Поехали. Сейчас. Итак, поехали. Если он скрывает свою болезнь, но хотим глядеться в пенуть тебе. Те, кто своих не забил до утра, говорит, что грязь не видна по тебе. Мы хотим слышать ее видеть. Ты слышишь? Пора. Знать, такие предъявились в углах, сказали лисы врагов, взглянуть, чтобы скрутить им, допустить вернуться в земле, поединки на столах, а за ними не ходя, как всегда, в коридор наполняется скрипная дверь, в трубах клетки, глухом продулась вода. Добрым утром, ты спишь еще. Встань скорее, ты сегодня все падение, не встань, я тихо петь тебе велю, начинается день, я люблю тебя. В это время я злюсь, но прям выбор. Вот здесь лица за космос бескрайно, подальше без станции, рвать себе ручкой стопка рассказать. Просто тест, особенно доли требы. Останешься, то просто смотреть на июньское небо. Из речки напиться, подруга чудное растение, подсвистывать птица, смиренно слушать в день. Чего-то не ищешь, довольно по свету хвататься, останься, дружище, ведь легче остаться. Останься и сразу не будешь случаться в перепонках. Не будет ни грязи, ни трески, ни плачь ребенок в соседском купе, ни тоски кипящего пота, ни жесты тебе бежать от сегодня ход. Разве ты позаботься, но как это выглядит узно полный, чьи заботы бывали тут твоими. Ты вспомни, как язык жил, как горло хватало, устал, ну ладно, решил, я останусь пусть так, я останусь, ведь тебе будет легче. Ведь заслужил это право, пусть лягут на плечи тяжело рослые, пусть мимо идут веселыми. Но буду видеть поезда и мелькать за окном пыльные немые разъезды. Серьезные хмурые чаще, но кто займет свое место в вагоне, займет стучащим и будет мечтащим. А пути неведанным сам и будет встречать не всегда ни меня, ни далеких вокзалах. Я с трусов сбегу, будет песня ко мне допета. Нет, я могу, нет, я хочу, не согласен, нет, я останусь. Пусть душный пыльный вагоне, нет, я устану, за ветром бросается погони. Пусть репий мне выпал, песна обходится понемногу, но если есть выбор, но я собираю дорогу. Поезд по местам был, летом ночь с разбора. Парень ехал в тамбуре, в стоку вагона, за окно высокое, перед сотлопом. Парень пил хлопскую, прямо из зубом, он не брал закуски, вот тоской пьяный. Едут морозки, ей в Кракаяна. Путь дорога длинная, 20 дня. Улица не длинная, привезли меня. Улица хорошая, больше ничего. В рамке было просто сын твоего. Повернули Зимбуск, все наоборот, Колым, Колымовский северный курорт. Ты что не утешил бы разговор, я ведь не осиделся, я ведь вор. Покрутиться, кстати, он с месяц-два, только, может быть, все-таки не нужно тебе. А я ничего не трогаю, как по дороге. Парень, погоди, разве нищим? Может быть, я тебе еще как смогу. Теперь у многих, как бы ни крути, будут дороги, будут по пути. Первый брат урки, было бы немало. Темный переулок, темные дела. Может быть, и легче, только с изгубя. Это будет далечее, заведи тебя. Это будет притянется долгие года. Но совсем ты, парень, пропадешь тогда. Слышишь, будет хуже. Слышишь, слышишь, не гроз, а насчет не нужен, этот не гроз. Ну, и про такое. Слушайте, ребят, грусть, успокойся самого себя. Говорят про совесть, все вокруг. Ждет свои мозорости, сильных рук. Вроде бы не жалеющий, кофе разговор будет подроднее, чем бы до его. Голову ломаясь о судьбе скорбя, люди понимают, что люди ждут тебя в гости глаза по гости. Тихие слова, дело было в поезде, Ленинград, Москва, было тихо, только слышно одно. Дерево золотом, в тамбуре одно, торопливо по лесу, крохотал в состав, парень спал, мозолистые руки разметал, речка Иня. Мужчины метод, стол и грудь. На дорогой бегащий вниз, устанился за речной луч, заврану легко повис. Его не слышно для меня, заврат этот не счет, и прошло туда, где течет. Маленькая речка, и не сказала бы мне, ручек течет, не будет со мной. Прикрывнув можно сбросы перейти, перепинуть без усилий почти. Речка, понимаешь ли ты, почему прикручен на тропе? Я вошла тебе на пись воды, я вошла за пенсию в белый. Песня кричит брызг, горяча, внизу тянется, вот ты летишь, искусственный. В мгновение стерегит урча, затем возведом волны, холодом дом, где проток свет леден, ты несешь темность и зеленом внутри, тебя есть
тебя есть приятель один. Покривился бы тебя на тебя, посмотрел, сказал бы, опротивнув, выгнув в дугу, приятельство бесный бег. Эти глупых маленьких рек, я никак не могу понять, для меня они никому нужны, а вообще зачем в них вода? Если в речке глубины, разве речка тогда, разве могут быть из меня славы, а тебе принести им топорти его речишления, и не покинут его прости. Так о судане, так о тебе вынесут порога, так и к больному идут врача, пыль на рызах, с темных дорога, кое карлочка пьет горяча, а люди минут, поворотка горяча, в руках отпалила зато от водя. Я перевидел, как зуд дождя, зуд разбудил, сдут и выдумывают все возможные сроки, сдут, надеясь на чудо, сдут, матерясь. Пусть дороги развозят, плевать на дороге, лишь бы дождь. Пусть хоть горло грязь, а земля горит, а зори как бронь. А земля говорит, помоги мне, без воды, без дождя больше не могу, помогите. Ведь я не сам стал, как сказал, в терзу, подожди. Чего не сможет, но такая песня придется. Люди сдут и молчат, люди курят и сдут. Так, ну все, на этом пока хватит. Вот, почитала я. Всем пока, всем до свидания. До новых встреч, пока. До свидания.